Привет. Стойка от А-класса 169 кузова. Смысл в чем? Непонятный стук, который сложно выявить. И периодически шаровая опора выходит из строя. Заменил две шаровые, думаю, блин, что не так? Косточки поменял. Вот. И как раз морозы были, минус 20. И прям чувствовалось, как амортизатор работает на пробитие. Звук идет вот отсюда. Вот снял, заменил, купил два новых амортизатора. Вот что происходит. Вот элементарно. Вот так вот уже вышел из строя. Так что обращайте внимание, особенно в морозы. Чувствуете, что организатор не отрабатывает? Через лежачий полицейский проезжаешь, с одной стороны вроде нормально, но еще более-менее живой, а с водительской стороны вот прям такой жесткий удар происходит. Ну, как будто просто на пружине едете. Так что купили новые амортизаторы, пружины, верхний подшипник поворотный, верхняя часть, то есть в нормальном состоянии. Поставили, прекрасно все заработало. Ну и, конечно, передние амортизаторы начали лучше отрабатывать. Заменим и задние. Потому что машина уже 2012 года, уже не такая свеженькая. Забыл кое-что сказать. В процессе замены амортизатора здесь резинка находится. Резиночку снимаете, ставите его новый. Ну вот амортизаторы этой компании напрямую без посредников. Вот. Некоторые не понимают, что стучит, меняют косточки, а долбит вот здесь. Именно с водительской стороны стойка долбит. В самом низу амортизатора. Что ж там выходит из строя, непонятно. Ну вот подшипник сразу же заменил. Разобрал. Смотри. Вот он болтается. Он так не должен. Он должен... Это как раз сторона водителя. Вот он. Видишь? Убитый.